Вітаю, це програма на часі. Мене звуть Олена Баранник. Наш гість, – психолог, керівник центру розвитку і корекції мовлення Лаліо Ірина Коваль. Вітаю вас у нашій студії. Добрий вечір. І нагадую, наш телефон 720-29-90, приєднуйтеся до нашої розмови. Отже, центр «Лаліо», центру розвитку і корекції мовлення. Хто найчастіше звертається до вас по допомогу? Чаще всего все-таки обращаются родители с маленькими детьми, дошкольниками, младшими школьниками. Но помощь мы оказываем абсолютно всем, кто к нам приходит в центр и кто действительно желает изменить качество своей речи к лучшему. Что касаемо людей, которые посещают наш центр, это процентов 60 дети до 16 лет и процентов 40 люди от 16 лет, включая людей пенсионного возраста. Ограничений нет. Mm -hmm. Есть поставленная перед нами задача. И если человек четко осознает, что он может справиться со всеми поставленными задачами, прилагает усилия, трудится, регулярно посещает занятия, конечно, достигается тот результат, на который рассчитывает. А вы можете как-то систематиз... систематиз... систематизировать проблемы, с какими на вас звертаются? Это проблема с умыванием звуков, это слова. Чица и щищусь. Да, чаще всего это обращаются с неправильным произношением тем, тех или иных звуков. Но запрос может быть один. А по факту, когда мы начинаем общаться с человеком, всплывают и другие подводные камни. Очень часто родители детей-дошкольников умиляются. У нас ребенок прекрасно угу. пришепетывает, присвистывает, но он не рычит. Мы хотим, чтобы он зарычал. И когда мы родителям объясняем, что во всем должна быть поэтапность и последовательность, и по этапам формирования звуков существует определенная периодика, мы объясняем, что сначала должны появиться свистящие звуки, шипящие, потом соноры, звуки л, л, р, р. Родители понимают, да, действительно, это комплексный подход, к которым надо относиться вполне серьезно. Следующим вопросом, наверное, с которым к нам обращаются, это неумение изъяснять свои мысли, Пересказать то или иное событие – это чаще всего дети младшего школьного возраста и средние классы. Это же ликует, это же Конечно, проблемы. конечно. Но самое, я могу сказать, самое лучшее лечение в этом случае – это отодвинуть. Значительно в сторону телевізор і комп'ютер, mm -hmm. і більше читати читати класику, читати літературу класічку? Я, до речі, хотіла вам задати це запитання, ви мене трішечки випередили. Телевізор, комп'ютер, комп'ютерні ігри, навіть програми, що розвивають, може, якісь учбові по телевізору. Це все сприяє розвитку дитини? Чи все ж таки треба відмовитися назавжди? Я могу сказать основное. Телевизор и компьютерные игры не учат разговаривать. Ребенок учится разговаривать у людей у родителей, у тех людей, которые занимаются развитием и воспитанием ребенка, смотря те или иные передачи, играя в те или иные обучающие компьютерные игры, ребенок может развить пассивный словарь, то есть он будет понимать значение тех или иных слов, будет осознавать те или иные события, но никак он не успеет в этот момент оречевить, проговорить. Существует очень много рекомендаций после того, когда ребенок просмотрел тот или иной мультфильм, либо фильм вместе с родителями, вместе с взрослыми, потом обсудить эти события, определить, кто из героев ему больше понравился, может быть, свою оценку дать тех, тем или иным поступкам героев, которых он видел, наблюдал. То есть нельзя сказать критично по этому вопросу, телевизор и компьютерные игры – это идеально, это хорошо, либо это плохо. Все должно быть в меру. Все должно быть в меру. Ну, а вы, как лекарь, сколько детей, ну, хотя 5 років до шкельня, то ведь треба диви... можно можно довысь этого Вообще, чем меньше, тем лучше. Больше на свежем воздухе гулять, больше играть в подвижные игры, общаться с другими детьми, с другими семьями, посещать те или иные учреждения, детские развивающие, либо просто гулять в парке на свежем воздухе. Телевизор так или иначе попадает в поле зрения ребенка как фон, иногда либо когда взрослые просматривают те или иные передачи. Но очень хорошо, когда родители расставляют приоритеты телевидение и компьютеры по мере, по мере надобности, по мере необходимости, ну, по так, той или иной и, ситуации. Конечно, можливо, каждая нас семья сама живче, определяет да. те или иные критерии э, просмотра телевидения и игры в компьютер. А, взагалі, что бы Вы порекомендовали дитині, ну пусть навіть э, хай она... Э, ну, нормально размевляет и все, что такой психо-психомоторный развитие, это какие игры, это аппликации, это еще что-то вырезать, это еще что-то лепить, это с мозаикой что-то складывать, что будет спонукать и краще лучше разговаривать. Лучше разговаривать будет способствовать именно общение с родителями, чтобы он не сделал своими руками это развитие мелкой моторики, развитие внимания, воображения, фантазии, но в то же время это надо оречевлять когда мама либо педагог обучает ребенку, что ребенок выполняет, что он врезает из бумаги ножницами, приклеивает, намазывает клеем, промакивает салфеточкой. Человек взрослый все оречевляет четко, внятно, понятно, разборчиво, эмоционально. Ребенок смотрит на артикуляцию, слушает название тех или иных действий, слов, запоминает, и потом сам этот ребенок может использовать С, свои разговорные речи. Дякую. У нас есть запитание от Глядача. Доброго вечера. Это программа на Слухаем вас. Доброго вечера. Ваше запитание. Здравствуйте. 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 У меня вопрос следующего плана. Сыну пять лет. Звуки у него есть, ши, жиры, но в активной речи он их не использует. И, ну, как бы у него есть огромное нежелание учиться читать и писать. Да, спасибо за вопрос. Это действительно вопрос в точку. Очень распространенный вопрос. Родители говорят, что ребенок умеет произносить, особенно изолированно те или иные звуки, либо по подражанию эти звуки произносит. Но в самостоятельной речи этих звуков почти нет в использовании. Скорее всего, здесь надо действительно обратиться к специалисту-логопеду и проверить фонематическое восприятие ребенка. Насколько ребенок хорошо на слух различает правильность произнесения тех или иных звуков, собственное произнесение. То есть ребенок должен четко понимать, какой он звук воспроизвел в том или ином слове, правильно он его воспроизвел или нет. Это узкая направленность, такая фонематическое восприятие, умение на слух различать фонемы. И если ребенок не любит, не хочет читать, не нравится, в этом случае ответ один. Если не читают дома родители, если ребенок не видит читающих родных и близких, либо людей, которые его окружают, то, собственно говоря, у него не возникнет желания читать. Чего дома взагалі на моя книжок. Конечно, конечно. Ну, это уже крайний вариант нормы. Я думаю, сейчас очень много всевозможных журналов издаются, книг, развивающих пособий для детей. И замотивировать ребенка можно всегда. К любой игре самоделке очень часто идет стихотворение. Mm -hmm. На русском или на украинском языке, либо какая-то сказка. Очень много издательств сейчас это, этот вопрос очень хорошо осваивают, и результаты очень хорошие. Что-либо сотворив своими руками, получив результат ту или иную поделку, еще можно и запомнить какое-то стихотворение или какую-то сказку. Рассказать. А с какого века необходимо звертаться до лекаря логопеда за допомогою? Ну, я маю на увазе, есть какие-то такие граничные точечки? Ось вот у два роки дитина повинна вміти столько слів сказать, у три столько. Да, Можем действительно, ребенок не рождается говорящим, Ребенок учится разговаривать от людей, которые с ним говорят, общаются сначала, он учится слышать звуки, учится слушать и слышать речь окружающих, речь мамы, когда-то, когда он был у нее под сердцем, он слышал тембр ее голоса, когда он появился на свет, он слышит, как мамочка ему говорит, не обязательно она поет ему колыбельно, она просто с ним разговаривает, оречевляя те или иные события. В дальнейшем ребенок начинает гулить, лепетать, потом начинает говорить простые, короткие, аморфные слова, баба, мама, папа. В дальнейшем это как-то переходит на глаголы, дай, на, иди, бух, ам. К трем годам ребенок произносит порядка 300 слов, четырем годам около полутора тысячи слов. Повинен. конечно, конечно. и если ребенок к возрасту 4 лет не имеет такого запаса активного словаря, то, собственно говоря, почему бы не проконсультироваться, не спросить у специалиста, Нет. что мешает ребенку активно развиваться соответственно рамкам возрастной нормы. естественно, к 5 годам у ребенка должно быть сформировано произношение всех звуков родного языка, будь то украинский или русский язык, и к 6 годам должна сформирована быть, должен быть и грамматический строй речи сформирован достаточно, и слоговая структура слова, то есть к шести годам ребенок обучается чтению. А умея правильно произносить все звуки родного языка, мы вправе требовать от ребенка правильного прочтения тех или иных сочетаний звуков. Мовные проблемы могут быть спадковыми? Конечно, могут быть наследственные, предрасположенность есть всегда, но нашей задачей является максимально уйти от стереотипов, которые существуют вот Папа у нас не разговаривал, или мама заговорила позже. А дать ребенку шанс изменить эту ситуацию к лучшему, как можно быстрее. Потому что социум выдвигает сейчас очень высокие требования к нашим деткам. Сейчас детки у нас идут в 6 лет в школу, не так, как раньше, как mm -hmm. наши родители шли, либо как мы шли в школу в 7-8 лет. Поэтому к возрасту 6 годам речь ребенка должна быть правильно сформирована. Ребенок должен уметь пересказать то или иное событие, описать тот или иной предмет, эмоционально и качественно, грамотно передать то или иное событие. И всему этому будет способствовать хорошо сформированная речь и очень большой пассивный словарь ребенка. А мувне проблемы? Это лишь спадковость или это комплекс? Конечно, комплекс. Здесь имеется, обязательно нужно брать во внимание и анамнез, как мамочка вынашивала ребеночка, течение родов, первый год жизни ребенка, первые три года жизни ребенка, какими заболеваниями ребеночек болел, что он, какие заболевания перенес, в каких ситуациях он побывал, тех или иных что могло повлиять, конечно, на ухудшение развития речи ребенка. А, жінка, яка внушує дитину, вагітна, вона знає, що у неї були якісь проблемы, може спадковість її якась. Вона може під час вагітності вже десь, щоб ей поставили диагноз, дитина народиться там, за допомогою народиться с проблемою мовлення або ні? Это это, таки... это, это, лотерея, касаемо речи. Это лотерея, конечно, но у нас в городе есть очень сильный мощный генетический центр, mm -hmm. где, пройдя те или иные обследования, можно получить определенного рода заключения по поставленным вопросам. Гораздо правильнее, гораздо грамотнее, как делается во всем мире. Беременность планируется, ребенок mm -hmm. ожидается, и тогда он здоровенький, ожидаем Конечно, конечно. Конечно, прошла успешно. С дорослыми вы пройти это? Да, возрастных ограничений, еще раз подчеркиваю, нет. Процентов 40 это люди очень лет, включая людей пенсионного возраста, это как люди после инсультов, после инфарктов, люди, которые имели протезирование э, mm -hmm. челюсти, либо после каких-либо травм, перенесенных челюстно-лицевых. Э, то есть возрастных ограничений нет. Есть поставленная цель, задачи, реальные возможности mm -hmm. человека изменить ситуацию к лучшему и труд. Взрослым приходится трудиться в несколько раз больше, активней, для того, чтобы достичь тех результатов, на которые они рассчитывают. Детям это дается гораздо проще, гораздо легче. Mm -hmm. Мозг ребеночка очень пластичный, и, собственно говоря, замотивировав ребенка, очень многие ситуации можно гораздо быстрее исправить. У взрослых людей в основном все базируется на мотивации, трудолюбии и ответственности за взятую на себя работу, которую они хотят довести до конца. Людям, которые до вас обратятся, достаточно только тех занятий, которые проводятся у центре, или у них еще есть какие-то домашние задания? пустный такой процесс надмоги. я могу сказать что можно так, Да Сегодня, пришли потренировались завтра, и ушли так, это сродни занятия музыкой либо иностранным языком если вы приходите занимаетесь только со специалистом от дома не прилагаете никаких усилий конечно результат будет несколько отсрочен. Mm -hmm. Если вы ежедневно трудитесь, ежедневно перед зеркалом выполняете артикуляционную гимнастику, повторяете пройденный материал предыдущего занятия, конечно, каждый урок вы будете двигаться вперед, вперед и вперед. Поэтому вот еще раз хочу подчеркнуть о мотивации. Если человек желает, то он всегда добьется поставленного mm. Як Как до вас потрапить? Как потрапить до центру Лали? очень потребно какое направление от медиков, от своего лекаря? Для того, чтобы попасть в центр ЛАЛИО, достаточно позвонить по телефону, записаться на первичный прием. Назначенный день, время мы встретимся, пообщаемся. И, собственно говоря, мы тогда определимся, чем мы можем помочь, в каком объеме мы можем помочь и что необходимо для того, чтобы мы смогли помочь. Если ребенок либо кто-либо наблюдается у специалиста медицинской сферы, узкопрофильных специалистов, непропатолога, утоларинголога, невролога, психиатра, ортодонта, то для нас достаточно просто предоставить эти медицинские документы, чтобы мы с ними ознакомились какое медикаментозное лечение человек принимает, какая динамика в лечении наблюдается. Мы занимаемся только психолого-педагогическим аспектом, поэтому придя к нам с опорой на обследование тех медицинских заведений, которые люди посещают, будь то ребенок, будь то взрослый человек, мы тогда, составляя индивидуальную программу, учитываем весь анамнез течения того или иного заболевания. Занятия проходят у группах, чи лекарь занимается только с одним или с занятия у нас проходят только индивидуально, каждый работает только по своей индивидуальной программе. У нас также есть групповые занятия для детей с особенностями в развитии. Эти занятия проходят в малых группах, группы до пяти человек, и на этих занятиях активную работу проводят специалисты, психологи и дефектолог. Как правило, дети, имеющие особенности в развитии, требуют помощи не только логопеда, дефектолога, сурдопедагога, тифлопедагога, но и обязательно психолога. Также оказывается помощь родителям, семьям, те, которые которые обращаются к нам с теми или иными речевыми проблемами у их детей. Поэтому обязательно консультацию специалиста-психолога, и если родители пожелают, и на то есть объективные причины, то и психологическая поддержка тоже. Вы братью это только с Харьковьяном или до вас могут завернуться жить мешканцы будь-якого места Украины нашей? Кто угодно. Из России люди очень активно едут, из других стран приезжают люди в Харьков проездом, узнают по интернету, либо от друзей, знакомых, что что мы работаем в летний период, мы работаем с 9 утра до 9 вечера, mm -hmm. кроме воскресенья, временные рамки очень широкие, поэтому все желающие, кому мы реально можем помочь, и кто готов принять эту помощь, все получают эту помощь и получают результаты. Насколько я знаю, у Харкови есть школа для детей с важными дефектами мовления, есть и специализированные детские садочки, есть специализированные группы в деяких школах. А чем самый ваш центр, чем самый он отличается? Инших. Вы надаете какие-то услуги, или у вас система э, совсем иншая, какая-то Я не могу сказать, что совсем другая система. Система классическая, педагогическая, психолого-педагогическая. Но мы комплексно подходим к вопросу. Если обращаются касаемо речи, значит, э, если есть необходимость помощь специалиста-психолога, мы предлагаем помощь психолога, и тогда работа коррекционная по речевым особенностям, проходит гораздо быстрее и эффективнее. Мы всегда работаем с родителями, а обязательно работаем сотрудничаем с родителями. Это наши самые главные помощники и союзники, потому что родители с ребенком проводят все время, и они могут уделить больше внимания ему и проконтролировать так или иначе э, тот отработанный материал, который усвоен ребенком на занятии. Быстрее будет результат в том случае, если родители активно принимают участие в данном процессе. А люди сейчас отрывают после Вон они прошли курс ликования и какой-то там гарантийный талон, или что-то. Знаете, гарантийным талоном будет являться в этом случае правильная, красивая и сформированная грамотно речь. Это атрибут, который не требует каких-либо бумаг, печати, штампов. В этом случае, когда человек уверенно может сформулировать свою мысль, изложить свою мысль. Человек способен развиваться, расти, достигать тех или иных высот в обучении, в карьере, в личной жизни. Когда человек уверен в себе, он двигается семимильными шагами к mm. поставленной цели. С какими фахивцами и чьими организациями вы спивпродюйте? Или вы такая закрытая структура? Мы работаем со всеми организациями, кто желает с нами сотрудничать. Очень активно к нам приходят детки после центра раннего вмешательства, так как там дети находятся до 4 лет. После 4 им необходимо найти дальше возможность проходить обучение и развитие. Мы работаем со специалистами-медиками. Ну, в каком смысле работаем? Мы слышим их похвалы, мы слышим их рекомендации, когда они предлагают либо рекомендуют обратиться именно в наш центр за помощью, наблюдая детей длительное время, они видят, какие колоссальные результаты происходят после занятий определенное время. Ну что ж, дякую вам за участие в программе. Гостом программы на часе была логопед-психолог, керевник центру Лалио Ирина Коваль. Дякую всем за увагу, на все доброе и бывайте здоровы. Спасибо.